Большое. Вас. Я хочу сказать, что я никуда не уезжала. Все знали, что я в отпуске. Моему мужу второй раз операцию в Киеве делают. Я в пятницу смотрела... Телевизор и увидела у Савика Шустера, что я возле Москвы. Поэтому я должна была мужа бросить и приехать сюда. Я ни, ни, ничего не делала. Это все ерунда. То, что мне рассказали, это полная чушь. Об этом уже говорили. И то, что сейчас это делается, это делается, Клопотання слідчого задовольнити застосувати стосовно пробиції Наталії Рігольні на побіжний захід виві, тримання під вартою стоком на 60 і десь посвідченої деря, визначити розмір застави як запобіжного заходу, достатньо для забезпечення виконання підозрюваної обов'язків передбачених капітал України у розмірі 1 мільйон 500 тисяч гривень. Крупица Наталья Гри Григорьевна просто наши участки взяла и продала. Хотя мы право пользования еще с 99-го года. То есть официальные документы и все. мы платим. года обрабатывала. Есть официальные документы, все. Но на сегодняшний момент просто эти земли были украдены у людей. Позицию, собственно, понятия, в чем вас обвиняют. Ни в коем случае. Мы громадское телебачение. Мы телебачение для народа. Мы хотим разобраться в ситуации полностью. Что случилось? Ребята, мы задержаны. Ну, вы же интервьюите, Я так понял, что сейчас происходит бойни у нее вместе с застройщиком, который у нас там действует. Это Элли, по-моему, его фамилия. Так, и он пытается что-то на берегу сделать. Я видел проект. Я вообще архитектор, архитектурный институт закончил. Я видел проект достаточно очень хороший проект, особенно для Крыжановки. Это это круче, чем Аркадия. Комплекс полностью там комплекс берегоукрепительных работ, пляж, яхт-клуб ну, планировался по его плану. И вообще, ну, инфраструктуру села он хотел поднять. Сделать пляж она ему не дала. Вместо того, чтобы, ну, насколько я осведомлен в этой ситуации, что он проводит часть работ по берегоукреплению, она сразу же забирает землю, отдает кому-то. На внуков, на сыновей по получали участок. Депутаты, члены исполкома. И на сегодняшний день мы понимаем, что правда восторжествовала. Она найдет полтора миллиона. Если бы ее сейчас дали бы 20 миллионов, она 20 миллионов заплатить за... у него денег предостаточно. С 2013 -го года это дело находится в производстве. Пока оно находилось в Коминтерном, пока мы не начали, пока не приехал новый прокурор, пока не приехал новый начальник УВД, пока не появился Саакашвили, забрали. Вы что думаете? Криминальное провадживание по старому уголовному производству, одна-две бумажки, и все, следователи я не могу, потому что у меня нагрузка 500 криминальных провадживаний в производстве. Вот пока не забрали эти дела, пока не начали изучать, пока не начали допрашивать, и это, это не сдвинулось. А как? Это политика, скажите, если украли, это политика здесь есть? Это человек, который не хочет отвечать, он будет говорить, что это политический заказ. Вот эти все люди, которые выстрелили и защищали. Видели видео в интернете? Это, это депутаты, депутаты которые сел. получили деньги и землю. Они ходят по селу, предлагают бабушкам по 200 гривен. Самое печальное для села, что Крыжановка перестала быть курортным селом. Понимаете? Это была Пляжи. наша фишка, как говорится. Пляжи. И сами жители, которые хотя бы могли пользоваться этим пляжем, тоже теперь... А То есть она уничтожила природное и не дает возможности инвесторам. Создавать что-то новое. Вот я жительница Вишнева, Зеленый мыс. Это вторая сторона, ну, другая сторона от крыжанов. Она У нас красота, чистота, порядок. Европа. Да, стро... смотрят за территорией. Мы гордимся местом, в котором мы живем. И дай бог, чтобы вся да, Крыжановка была такая. Конечно, такой уют, порядок. И вот этот инвестор, который построил дома, он для своих людей а, и для жителей Крыжановки сейчас. собирался создать набережную, красоту отремонтировать, канализацию, ну, в общем, все создать. Человеку не дают. Она как глава сельского улица, совета должна навести в селе порядок, а у нас беспредел.